борщевичок. Вот так вот, чтобы понятней было. В 2 раза выше человеческого роста борщевик. Как деревья. Да, вот такой. Обалдеть. Все, будем музыку ветра или что там, дождь там, как она называется. Да. Из таких палок-то только и делать. О, Ну, одну кстати, такую. да, Вот одну такую срезал. и будет Или вон там, ну, внизу нет, музыка а вот дождя. такая. И вон выше тоже идет. Тоже такая. Угу. Ого-го.